Всем привет! Сегодня видео пойдет о размерах моей тележки. Как я уже говорил, эту тележку и показывал. Эту тележку я делал из того, что было. В общем, и вышла вот такая вот конструкция моей тележки. То есть, опять же, доказывает, можно доказать, вернее, что даже практически с ничего можно делать какой-то шедевр, так скажем. Ну, в общем, кому-то может понравиться, кому-то не понравится, но суть не в этом. В общем, тому, кому понравилась эта тележка, Влад просил, чтобы я показал все размеры, замеры своей тележки. Сейчас покажу и расскажу все замеры у моей тележки. Так, ну что ж, Влад, как и просил, показываем все размеры. Смотри, записывай, может пригодиться. Длина квадрата под ящики 590 миллиметров, то есть 59 сантиметров. Высота от самой рамы 52 сантиметра, то есть 520 миллиметров. Задняя часть от земли вот 84 сантиметра, то есть 840 миллиметров. Передняя часть от земли, самая верхняя точка 94 сантиметра, то есть 940 миллиметров. Высота от земли до ручки, высота ручки 88 сантиметров, то есть 880 миллиметров. Ширина тележки под ящики 25,5 сантиметров, то есть 255 миллиметров. Вот. Ширина ручки также 25 сантиметров, 250 миллиметров. Вот. Что ж, расскажу немножко о самой раме. Рама сварена, это не цельная рама, сварена из профиля квадрат профтрубы 40 на 60, вот так вот, 40 толщина. Сварен сам каркас тележки. Дальше каркас тележки, вот сама рама 20 на 20 квадрат. Вот 20 на 20, нижний, верхний 20 на 40, профиль 40 на 20. Вот. Передняя часть, ширина 35 сантиметров, то есть даже не 35, 35,5 у меня вышло, 355 миллиметров. Вот так вот. Сейчас заднюю часть покажу.
Задняя часть у меня вышла 55, даже 50, не 55, а 53. Вот так вот скажем. 53 сантиметра, 530 миллиметров. Задняя часть. Сейчас это место под баллон выходит. Место под баллон, плюс накинем еще вот 200 миллиметров, 20 сантиметров под баллон. Ширина 23,5 сантиметра, 235 миллиметров. Вот. Длина ручки у меня вышла 26 сантиметров, 260 миллиметров. Вот так вот. Вот. Сама ширина тележки, по большому счету, если возьмем, у нас выходит 45, где-то 45-46 сантиметров, то есть 460 миллиметров. Вот. Так, ладно, накинем еще колеса, высота самих колес, подъем, то есть подъем колес у меня от земли 12 сантиметров выходит. Ну, в общем, неудобно все снимать прям, одной рукой. То есть 120 миллиметров. Вот так вот. Уже говорил, в передней части есть на обеих колесах тормозные вот такие вот упоры. Задней части нету. Здесь задняя часть просто неровность. Задняя часть просто они поворачиваются вдоль оси колеса. Так же самое поворачиваются колеса сами вдоль оси полностью передняя часть. Только здесь еще плюс тормоза вот такие вот. Вот. Так, что еще показать? Что еще рассказать? Так, давай замерим сам ящики. Ящик 20 сантиметров, то есть 200 миллиметров длина ящика. Длина ящика первого 56,5 сантиметров, то есть 565 миллиметров. Также самое длина ящика нижнего второго тоже 565 миллиметров. 3 предыдущих ящика длина выходит предыдущих ящиков 38,5 сантиметров, 385 миллиметров. Вот. То есть 385 миллиметров длина ящика вот этого и вот этого. Так же самое. Высота ящиков 70 миллиметров, 100 миллиметров и опять же 70 миллиметров. Так, дальше полметровых ящиков 2 штуки, которые я уже замерял. 100 миллиметров, 10 сантиметров, то есть 10 сантиметров или 100 миллиметров. И сделаем вот так вот 60 миллиметров или 6 сантиметров. Маленькие ящики для полуавтомата. Здесь я уже говорил. Вот такие вот ящички.
Так, то есть 18 сантиметров, то есть 180 миллиметров. Эти. Ну и длина 23 сантиметра, то есть 230 миллиметров. Все эти ящики идентичны, просто разные за высотою они. Это 50-60 сантиметров, ой, 6 сантиметров 60 миллиметров. Этот выходит 85 миллиметров, 8,5 сантиметров. И самый верхний выходит, ну, практически 6 сантиметров, 60 миллиметров. Ящички. Вроде замеры как бы все взял. Так. Ручки, которые я делал, это с уголка. Уголок 20 на 20. Так, листовой металл я выгибал, уже рассказывал как. Так же самое, из листового металла сделал чашку, ручку к чашке, стакан для спрея. Что еще показать? В общем, труба у меня пошла со старого отопления, которое я проделал в доме. Труба 25-я. Да, уголки тоже я показывал, как я их делал. Как я все. Я не гнул ничего. Все с уголков, все врезки, обрезки. Профиль квадрат, профтруба квадратная. Это также самое пошло все с обрезков. Из замены забора, делал новый забор на доме. Ну, в общем, вот такое вот вышло. В общем, Влад, надеюсь, мои замеры тебе пригодятся. Делай, экспериментируй. Также, ребята, которые понравится это видео, ставьте лайки. Вот такая вот вышла тележка. Тележка прикольная, сделана, можем так сказать, с хлама. Ну, что имеем, то имеем. Ну, в общем, пока все. В общем, подписывайтесь на мой канал, будет много чего интересного. Ну а пока-пока.